Косоголь, Григорий Майский. У степного озера в Сибири илистые, топки, берега, а вокруг в пустынной желтой шире вырастают к осени стога, камышами, что густой щетиной. Косоголь бессовестно зарос, он пловца окутывает тиной, в ноябре его скует мороз, а над ним стоят крутые сопки, их суровый богатырский вид. Зеркалом трепещущим и робким Косоголь в себе отобразит. Ох, и долго здесь снега не тают, где еще есть ветер свирепей? В августе стога здесь вырастают, как обсерватории степей.